Land Cruiser 100. Land Cruiser 100. Проблема та же, стук в рулевой колонке. Подпишитесь, посмотрите, там раньше я показывал Lexus и показывал Prado 120. Вот сейчас очередь дошла до 100-го крузера. Здесь потому что немножко вал другой. Сейчас покажу, как в нем тоже устранить стук. Это я уже просто сделал, сейчас покажу. Вот здесь стоит точно такой же шарик. Яблоко, как его называют. То есть здесь также я резинку уже поставил, прокладку резиновую. Но здесь у него стоит не алюминиевый вал, а металлический. И имеется у этого металлического вала сдвоенный шлиц. Внутри у него сдвоенный шлиц. И вот как раз получается, делаем 4 точки вместе двойного шлица, чтобы сильно не стянуло шлицы мелкие. Вот здесь делаем 4 точки полуавтоматом. И все. Я вот сейчас прокладку поставил, здесь сделал. Поставил, руль одел и проверил, как бы в яблоке ушел стук. Здесь еще в шлицах стук остался. Сейчас опять вот снял и сделал точки полуавтоматом. Обратно собрал. Все, сейчас он уже плотно заходит. И уже стук у нас весь пропал. Все, вот теперь так вот на сотке устраняется стук рулевого вала, стук в рулевой колонке. Все, подписывайтесь, смотрите. Спасибо за внимание, всем удачи.